Рыбий скелет. Не хочется такого будущего, но, к сожалению, у меня в стихи такое тоже просачивается, некоторая безнадега иногда. Наконец-то тупик. Необъятность пугает. Уплотниться до точки, до сухого остатка, до гормона, быть в яйце, до икринки. Зерновица, частица сверхтяжелая, лица стопками, позже получишь свое, оценив свое проведение беспредел. А пока? Ахтунг, при пожаре воспользуйтесь аварийным выходом, который окажется заколоченным чердаком. Музыкант какой-то. Зацветет не ко времени верба. Времена перепутались, года. Испытания нашей веры. Перекуру ангелов вроде. А когда разбегутся мысли, непривычно взбунтуются гены, то о качели вверху зависнут, посчитав тяготение бренным. Время тихо исчезнет в полночь. Поглядим друг на друга из леты. Мимо звезд проплывая полчищ, позабудем земные приметы. Впереди, поднимаясь по свету, со спектральными флейтами хоры, в невесомые платья одеты, провожают последнее горе. Так, одна. Немножко микрофон здесь как-то опускается, не совсем удобно. Чуть-чуть, минуточку. Нету помощи. Сегодня мне особенно светло. Дельфины, проплывая облаками, ко всем заглядывают через стекло. Так дети радуются, не скрываясь. Полярни за окном и шире, в обуженном позавчерашнем мире. Очки от Кляйна, но и в них увижу, как мост горбатится от грыжи безумия и страха. Излечит город запах океана. Аптечный крест. Не будет места пугал. Гвоздь кефеля убрать в медвежий угол, пусть украшает новые Парижи, а старый остается осиянным. Под взглядом, укрепившись в новой вере, под ним же спотыкаешься внезапно, но воскрешение всегда за вербным. Распятие, молва, и слава залпом!